пришла война и отменила и жизнь, и радость, и любовь, и все мечты разбиты в кровь, и юность, братская могила. Зачем разрушены дома, а вместо писем похоронки? Ведь был июнь шальной и звонкий, и вдруг нагрянула зима, и вдруг нагрянула беда на долгие 4 года, на страшные 4 года, сердца покрыв коростой льда. И матери, окаменев от слез, от боли и от горя, отдали самое родное за миг прощание постарев. И время стало пеплом черным, блуждают стрелки обраченно, и как фальшивая струна звенит зловещая война, и жизнь слилась в одни лишь беды. И так не скоро до победы, но надо ждать, терпеть, любить, чтобы выжить, чтобы победить.